Каждый, кто помнит своего родственника, ветерана армии и флота, партизана, подпольщика, бойца сопротивления, труженика тыла, узника концлагеря, блокадника, ребенка войны, 9 мая выходит на улицы города с его фотографией. «Бессмертный полк» – это свободная, личная, бесцензурная акция, суть которой не забыть подвиг советских солдат, которые на фронтах войны смогли защитить нашу родину от фашизма. 10 тысяч портретов ветеранов пронесли единым строем в Ингушетии. Все подробности у Фериды Миржоевой. Этому людскому океану, кажется, нет ни конца, ни края. Свое движение колонна начинает именно отсюда, от мемориала памяти и славы, чтобы дальше пройтись по улицам Нассер-Корта. С фотографий военных времен, местами пожелтевших и не совсем четких, смотрят те, кто ковал эту победу. Те, кто погибал на фронте, умирал в фашистском плену, и те, кого до сих пор считают без вести пропавшими. Колесо истории словно повернулось вспять, возвращая нам лица давно ушедших бойцов, чтобы дать им шанс в рядах бессмертного полка пройти победным строем и сказать всему миру: мы победили. Это наша дань памяти для тех, кто лег на полях сражения, кто не вернулся с этого боя, дал бизамотик дякл хельцар. И дань памяти тем, кто мужественно отвоевав, последовав вслед за своим народом, в места высылки назад вернулся, сотворил. И сегодня наш народ привел вот к этому счастливому нашему дню, к нашей родной республике, возродил Ингушетию. Всем низкий поклон за жизнь. Нести славу тех, кто упорно боролся за мир, кто прославлял на большой войне мужество небольшого народа. Для каждого участника это шествие больше, чем просто акция. Это жизнь и отдельного героя, и всей страны. Глава Ингушетии Юнусбек Евкуров в рядах бессмертного полка несет портрет своего родственника Ахмеда Евкурова, погибшего под Одессой. Он был еще до призыва в армию, ему было 20 лет, он был уже известный такой хороший любитель лошадей, наездник и фехтовальщик. На самом деле хорошо там умел, и поэтому попал в кавалерию. И во второй атаке он погиб. На участие в акции предварительно заявилось более 1000 человек, а 9 мая к мемориалу памяти и славы пришло людей в разы больше. Кто-то, не найдя дома нужную фотографию, просто написал на табличке фамилии ветерана, словно говоря этим: никто не забыт и ничто не забыто. Вот и у Мусы Арсельгова не сохранилась отдельная фотография его дяди, лишь общий снимок партизанского отряда, в составе которого воевал Юнус Арсельгов. Все стояли под Ростовом. Это бывший наш отряд, это партизанские отряды во главе там с Шадием Таусом и Казимула Гантимиру. Вот. А они все сражались тоже под Ростовом. С портретами своих прадедов вышли на парад и совсем маленькие жители республики. Джантамирова участвует в акции всей семьей, а фотографию ветерана Садула Джантамирова в строю бессмертного полка несет его правнук. Это фотография моего отца. Он с войны пришел инвалидом. Уроженец села Сурхахи, был призван в армию, а там началась война, и он ушел. Украшенные георгиевскими ленточками тысячи фотографий плывут по площади перед мемориалом. Некоторые еще в бумажных послевоенных рамках. На многих пояснения от руки, даты жизни, звания, где воевал, где похоронен. Участвовать в акции могли все желающие, плечом к плечу, люди разных национальностей, профессий и социального положения. Я очень горжусь, что он участвовал на войне. Он пришел от Моздока до Берлина. У него более 1000 вылетов. Две красные звезды. 4 брата Хутиевых, это мои дяди. Вот 4. Двое из них не вернулись из боя, из войны. А это внуки. Сзади идут внуки. Шел в армию. В 1939 году забрали в армию, в 1941 на войну попал. Пропал без вести. Янова Тамара Джоновна ушла на фронт и не вернулась в 1941 году. 20 лет был девчонке. Каждый из них несет не просто фотографию, а целую историю сражений, потерь и побед. Быть может, когда-то именно эти солдаты шли плечом к плечу в последний бой за Родину. И нет сомнений, что шествие бессмертного полка стало настоящим парадом победы для тех, кто не вернулся домой с полей сражений самой кровопролитной войны в истории. Ферида Миржоева, Рамзан Зурабов, Магомед Дидигов. Новости 24.